Первый вопрос, который поднимают на встрече представителей МВД, это беспредел во время свадебного кортежа. Лето – начало сезона свадебных торжеств, поэтому тема сейчас как никогда актуальна. Стрельба из боевого оружия, тонированные стекла и ДТП. Кажется, уже стало новой традицией во время праздника. Как было уже принято давно, свадебный кортеж должен состоять не более 3-4 автотранспортных средств. А как у нас получается? Целый кортеж из 20-30 и более машин. В основном и молодые люди, даже которые не имеющие права на управление, покупают вот дешевые машины, наши шестерки отечественного производства, семерки, которые стоят 15-20 тысяч рублей, с ними выезжают, не зная правил дорожного движения. Выезжают на встречную полосу. Говорят на встрече и о наркомании. С 2016 года в республике растет число преступлений в сфере незаконного оборота наркотиков. В 2022 наркоконтролем изъято запрещенных средств на сумму более 70 миллионов рублей. От аптечной наркомании сегодня в регионе перешли на синтетическую. О том, какое пагубное влияние они оказывают, известно всем. Психические расстройства, навязчивые страхи, из-за которых человека мучают галлюцинации и бесплодие. Мы должны понимать, где находятся наши дети. После 20 часов, где находится его подрастающий подросток, девушка, мальчик. Если он приходит домой, то по нем сразу видно. Надо смотреть, как он дышит, смеется, он глаза треть. Ну, там очень говорят много вариантов, которые выдают этого человека. Поэтому, если мы, я еще раз повторюсь, хотим сохранить свою нацию, то нам надо быть подойти к этому очень серьезно. Член общественного совета является главным наркологом Республики Ингушетия Ваделов Джамбулат. Цифры, которые он нам говорит, это очень ужасные цифры. Проходит встреча в формате беседы. Жители задают интересующие их вопросы насчет нарушений правил дорожного движения. С начала этого года сотрудниками госавтоинспекции выявлено около 3000 правонарушений. Это и превышение скоростного режима, проезд на красный, выезд на встречную полосу. Сколько было выездных мероприятий проведено ГИБДД за аналогичный период? Сколько было проведено в этом году? В прошлом году за 6 месяцев целенаправленных именно мероприятий, направленных на профилактику дорожно-транспортных происшествий и на акции, проведено более 20 именно целенаправленных. Профилактически, я говорю в общей республике, эти 20 мероприятий проводились в том числе на территории вашего Сунжинского района. Еженедельно проводятся специальные профилактические мероприятия по распоряжению руководства министерства на территории каждого муниципального образования. Проводят мероприятия сотрудники МВД для молодежи, старейшин и просто неравнодушных граждан. Алихан Алиханов работает со студентами. Он пригласил своих подопечных на встречу. Уверен, что здесь они получат полезный совет на всю жизнь. Действительно, такие встречи полезны, особенно для молодежи, потому что они могут поднимать действительно вопросы, которые их интересуют, в том числе о распространении так называемой аптечной наркомании. Кроме этого, сегодня пояснили очень доступно, что любой гражданин может сдать незаконно хранящееся оружие, получить за это вознаграждение. Это тоже большое подспорье, плюс многие люди об этом не знают. Это не первая встреча сотрудников МВД с населением. Такие мероприятия они проводят на постоянной основе, чтобы наладить тесное взаимодействие с общественностью. Хава Газикова, Мухаммад Пилакиев, Новости 24.